Это ложь, когда в мире говорят, что мы хотим добиться перемен исключительно силой. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой. Эти регионы обязаны своим культурным развитием исключительно немецкой нации. Гданьск оторвали от нас. Вы знаете о бесконечных попытках, которые я предпринимал для мирного решения проблемы Австрии, а затем проблемы Судетской области, Богемии и Моравии. Все было напрасно. Бесконечно долгих 8 лет мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными политическими средствами. Все напрасно. Германия не преследует никаких интересов на Западе. В наши планы не входит оккупация украинских территорий. Проживающие там в Польше немецкие меньшинства подвергаются самым гнусным преследованиям. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Гданьск был и есть немецким городом. Польский коридор был и есть немецкий. Украина для нас – это не просто соседняя страна. Это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства. Я не буду воевать против женщин и детей. Я приказал, чтобы мои воздушные силы ограничились атаками на военные цели. Особо хочу подчеркнуть, вооруженные силы России не наносят ударов по городам Украины. Мирному населению ничего не угрожает.